И всем привет, меня зовут Дим 502, и вы на моем канале. Сегодня я решил построить камин в доме. На, пошли, мать. Окей, идем. Он тебя не там. Окей. Вот, он идет. Сиди. Для камина тут вообще нет места. Вообще нет. Ладно, будем строить вот здесь. Молодец. А, какой узнаете. Я еще хочу сделать спас под огнем. Спас под огнем. Что думаю? Ой, идем. Перекрываем луну, чтоб воды не иначе вообще. Вот. Ладно, это вот. Не получилось у меня с заказом каталки и в кадре тоже. На самом деле, камин я уже делал у себя дома. Давайте сначала сделаю сам камин. Где-то вот здесь. Я уже сделал камин. Так, вот это вот можно обжигать. У меня на канале сделал. То есть вот как у меня есть. Потом
берем. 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 Например, и берем один. Как-то по-другому называется сейчас. Здесь. А вот назад. А может, один буквально не хватает одного блока. У нас зал адский. Вот, нашел. Решетка. Правильно, нашел. Решетку. Мальчик, но не будет никогда. То есть вообще никогда. Придется пахнуть иначе. Извини, как-то. Вот такой никому. Это собственно поделать. Сделал витамин. Так, съел. Помел. Всем спасибо.